Эй, парень, что делаешь? Я здесь червячков для продажи копаю. Что, для продажи? Да. Чё? У меня магазинчик такой маленький. Да? Да? А ты кто такой вообще? Денис Природы меня зовут. У меня вот есть сувениры, я продаю. Вот тут у нас шишечки мордовые. Паучок майский. Паучок еще один. Песочек морской только из Анапы подвезли. Недорого. А вот это у нас колоски. И что с ними делать? Ну, вот песочек можно в суп кидать вместо соли. Да, что, реально что ли? Да. А вот это шишечки. Где они? Упали. Ну а шишечки можно с пивом мешать. Да, ну ты походу, я смотрю, ты с пивом походу их херачишь, да? Вот, Тарантул Игорь. Новое поколение паучков. Хорошие очень. У меня тут Понятно. вот магазин свой вон там. Вон, смотрите, вон там. А вот там в лесу в этом? Ну да, я открылся только. Понятно. Что, эти покупатели-то есть? Да, за 500 рублей песочек морской продал. Да, и что с ними делать? Ну, кто-то солит, кто-то... Ну, не знаю. У всех свое там. Не будете? По 500 рублей по себестоимости отдам. Шишечки там. Да нет, спасибо. Песочек. Не надо? Спасибо, не надо. Ладно, давай, чувак. Ну, да. Денис Природа. День природы, если что.